अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज इंशाअल्लाह ताला И продолжает чтением суры Фатиха. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бисмиллахи рахмани рахим. Хазур говорит, что сегодня, по милости Аллаха, ежегодный съезд мусульманской ахмадийской общины Великобритании начинает свою работу. И эта пятничная проповедь, эта служба также является частью этого съезда. В прошлой своей проповеди я говорил, что гости съезда прибывают для очень благородной цели. И цель в том, чтобы понять смысл жизни, суть веры и развиваться в духовном направлении. И, пользуясь духовной атмосферой, расти в своем благочестии, набожности и также укрепляться в своем баяте, то есть обете посвящения, в котором говорится, что мы должны отдавать предпочтение духовно-нравственным ценностям мирским, всем мирским целям. И как нужно больше уделять больше времени молитве, поминанию Аллаха, то есть совершать зикр про себя максимально возможное время. И в дни съезда нужно делать это больше, чем обычно, и как можно большее время.
так, чтобы поднять уровень своего поклонения до того уровня, который ожидает Аллах и Его пророк, ислам. Цель сотворения людей — это поклонение Аллаху. Как Аллах говорит в Коране, что не создал я людей и джиннов, то есть высокопоставленных людей, кроме как для поклонения Аллаху. Его святейшество Мессия обетованный, мир ему, говорит, что цель жизни — это поклонение Богу, чтобы полностью принадлежать одному Аллаху. Поэтому участники этого съезда должны четко помнить об истинной цели поездки на этот съезд, прибытия. Если эта цель не соответствует, их намерение не соответствует цели, тогда все усилия и расходы могут просто оказаться впустую. Поэтому каждый должен исполнять этот свой духовный долг. Как я уже говорил, что для исполнения этого долга гости съезда должны посвятить себя этой цели. И вместе с этим служители съезда также должны, наряду с обслуживанием гостей, прислушиваться к выступлениям съезда, задумываться об обсуждаемых темах. Поэтому нужно об этом должны помнить и гости, и работники съезда. Каждый должен помнить, что эти 3 дня — это дни для совершенствования своей духовности, нравственности и для того, чтобы усвоить определенные знания. Все внимание должно быть нацелено на эту цель, на эти задачи. Нужно помнить об этой истинной цели всегда. И эту цель в свое время Мессия обетованный, мир ему, упомянул. Он объяснил суть проведения съезда, чтобы последователи его создавали духовную атмосферу, и чтобы они стали образцовыми людьми, так, чтобы другие люди увидели в них этот образец и смогли последовать. Поэтому все внимание должно быть на жизни после смерти. Это, конечно, не просто. И невозможно этого добиться лишь собственными усилиями. Поэтому наряду с приложением усилий нужно также взывать ко Всевышнему, чтобы Он помог достичь этой благородной цели. И нужно обращаться к Нему каждый возможный момент. И нужно обращаться к Нему также с молитвой, чтобы Бог сам наполнял сердце любовью к Нему, к Богу.
И чтобы Бог направлял каждое действие, чтобы каждое действие было ради Бога, ради служения Ему. Чтобы любые сторонние мысли даже не посещали, не проникали в душу. То есть все время нужно помнить о своем долге перед Аллахом, о смысле своей жизни, а именно поклонение. О высоком уровне поклонения, который Бог ожидает от своих слуг. И каждый должен молиться за то, чтобы он или она стали образцами поклонения. Это великая щедрость Аллаха, что наряду с тем, что Он даровал нам руководство в Коране, Он также обеспечил нас практическим сопровождением, толкованием Корана и живым примером. И как Мессия Бетаваны, мир ему, упомянул, касательно участников съезда, он сказал: «Я истинно говорю, что вера человека не может быть истинной, пока человек не будет предпочитать удобство своего брата своему собственному удобству, своему комфорту». И, конечно, выполнить эту задачу не очень легко, но каждый должен стараться по возможности, каждый должен стараться жертвовать своим комфортом ради удобства других. Если каждый будет предпочитать ближних себя самому, и примеры этого мы видим вокруг, и, конечно, не каждый может достичь такого уровня. И как Мессия Бетавана, мир ему, учил, что каждый должен воспринимать неудобства другого человека как свои собственные. Он говорил, что если мой больной брат мучается, а я спокойно сплю, то очень жалко мое состояние. Я должен сделать все возможное, чтобы помочь своему брату. Даже если этот брат поступает в отношении меня эгоистически, все равно я должен выказывать терпение, и я должен молиться за него, чтобы Бог даровал этому духовно больному человеку высокое духовное здоровье. Как в Коране говорится, что верующие испытывают сочувствие по отношению друг к другу. То есть они чувствуют боль другого и стараются сделать все, чтобы эту боль удалить. Поэтому мы должны анализировать сами себя, сколько из нас стараются достичь такого уровня. Если мы будем работать в этом направлении над собой, то тогда очень многие разногласия, конфликты исчезнут в зародыше.
Если кто-то начинает злиться, то это говорит о что он забыл требования праведности, поэтому он должен вспомнить эти слова Мессии Обетованного и этот критерий принадлежности к его общине. Если он хочет получить благословение от молитв Мессии Обетованного, получить благословение от этого съезда, поэтому каждый должен сделать все возможное, чтобы преодолеть любые разногласия во всех отношениях. Мы не являемся подобием тех разрозненных мусульман, которые не знают, за кем следовать и кто их лидер. И их так называемые лидеры призывают своих последователей убивать других мусульман и других людей. Поэтому мы должны молиться, чтобы Бог всегда сохранял нас на истинном пути, чтобы и также за тех людей, чтобы они перестали позорить ислам, и чтобы Аллах смилостивился над ними и направил их на истинный путь. Святой пророк Мухаммад, мир с вами Аллаха да пребывает с ним, определил верующего так, определил мусульманина так, что мусульманин — это тот, от рук, слов и намерений которого не страдают другие. То есть здесь имеется в виду не только, что другие мусульмане находятся в безопасности, но все другие люди. То есть для чего нужна добрая нравственность? Как Аллах в Коране определил в 3 суре 111 аяте, что Аллах говорит: «Вы наилучшие из общин, созданы для блага людей. Вы приказываете одобряемое и удерживаете от порицаемого, и веруйте в Аллаха». То есть долг каждого из нас — это призывать к добру и запрещать творить зло, и помочь им понять, чтобы удержать их от этого зла. Вместо того, чтобы те люди проливали кровь якобы во имя религии, во имя ислама, а именно они отвергли призыв Мессии Обетованного. Поэтому эти так называемые лидеры не способны ввести других людей, и именно поэтому они не могут уверовать в Мессию Обетованного. Поэтому это определение в Коране, данное как наилучшее из общин, эта задача полностью доверена общине Мессии Обетованного. Как определяется, что такие верующие должны помогать бедным, нуждающимся, не как одолжение, но как личная ответственность, обязанность. Я должен отметить, что, к сожалению, часто
замечают зло, творимое какими-либо мусульманами, но не стремятся заметить добро, которое творят какие-либо мусульмане. Недавно было упомянуто, что кто помогает другим больше всего благотворительности? Это те, которые верят в Аллаха, потому что они приносят больше пожертвований, чем неверующие. Аллах Всевышний говорит, что они должны отдавать предпочтение другим над своими нуждами. И Мессия Бетавана, мир ему, упомянул, что когда много людей собираются в одном месте в это время, роль истинного мусульманина Ахмади — это принести в жертву свои потребности в пользу потребностей других. Не только на словах, но искренне на деле. Всевышний Аллах любит смирение, сдержанность, скромность. В обществе очень много проблем. К сожалению, в обществе очень много надменности, гордыни. Мусульмане Ахмади должны всегда следовать этим ценностям смирения, скромности. Как Аллах даровал откровение Мессии Бетавану, мир ему, что Аллах любит твой путь смирения и скромности, поэтому мы должны следовать этому примеру, и нам необходимо обрести все эти качества, хорошо думать о других людях, говорить только правду. И это принципиально. Всегда говорить только одну правду. Как Аллах в Коране говорит, что даже если вам от вас требуется давать показания против самих себя и родных, и семьи, то человек так и должен сделать. Он должен поступать честно. И в таких ситуациях как раз и видна вера человека. Мессия Бетавана, мир ему, призывал всегда следовать учениям Корана. И касательно вот этого принципа справедливости, и такого уровня справедливости больше не встретишь ни в какой книге. И это исламское учение должно проявляться в каждом мусульманине по приказу Аллаха. Мессия Бетавана, ислам, говорит, что на съезды люди прибывают в больших количествах, поэтому добрая нравственность должна проявляться везде и во всем, наилучшим образом. И это заметно только тогда, когда люди собираются вместе, и если они проявляют высокий уровень нравственности, то они и становятся теми, кто действительно демонстрирует истинную исламскую нравственность. И это должно стать отличительной чертой мусульманской ахмадийской общины. Каждый член общины должен следовать. И благодаря этому немало людей присматриваются к общению, к поведению членов. И благодаря своему правильному поведению вообще и во время съезда, благодаря этому люди могут увидеть истину и последовать за ней.
из разных стран мира приходят письма, что люди посетили съезд в качестве гостей, и благодаря доброму впечатлению они узнали об истинных учениях ислама, о красоте учения ислама, когда они увидели мирную обстановку на съезде, миролюбивую атмосферу, то, конечно, люди становятся ближе. И даже религиозные лидеры в других странах, которые до этого относились враждебно, посетив съезд, в результате они не только не перестали действовать враждебно, но даже стали выражать благодарность и признавать качество общины. Как вот несколько месяцев назад, пару месяцев назад на съезде в Германии были несколько людей, которые не считали ислам доброй религией, но они знали нескольких мусульман Ахмади. И они решили посетить съезд, чтобы проверить, соответствуют ли дела членов общины их словам. И увидев атмосферу на съезде, встретившись со мной, они в целом произвели такое изменение в себе, что они даже вступили в общину. Они говорят, что когда происходит церемония международного баята, то есть обета посвящения, так, атмосфера такова, что невольно сознание людей меняется. Несмотря на то, что жизненная кредо людей бывает разное, атмосфера на съезде положительно влияет на людей. Конечно, временная перемена не может внести коренные изменения в людях, поэтому нужны усилия. Также я отмечал, что поведение работников съезда, оно является тихой проповедью, то есть своим поведением они также, своим правильным поведением они также как бы становятся образцом. Но это касается не только работников съезда, но и гостей. Поэтому сами посетители съезда должны постараться совершить в себе духовную реформу, чтобы приблизиться к духовной истине и разобрались в самых главных вопросах жизни. То есть эта атмосфера, она помогает людям принять очень важные решения для всей жизни. Другой важной целью является распространение мира, как пророк Мухаммад учил, мир и условие Аллаха, что приветствуем мира любого человека, знаете его или нет. То есть говорите всем ассаламу алейкум, мир да пребудет с вами. И такое приветливое отношение также превращает атмосферу вокруг в доброжелательную, братскую, способствующую разрешению любых возможных споров в их корне и предупреждать любые возможные конфликты в будущем. Поэтому, если следовать этим учениям, то можно изначально предупредить любые спорные моменты и способствовать единению и согласию в обществе.
И, конечно, послание ислама нужно распространять не только среди тех, кто рядом, но и среди всех возможных людей, до кого вообще можно донести послание. Поэтому каждый должен распространять послание мира повсюду, и мы должны в результате ощущать этот мир в душе. Таким образом, Бог сам благословляет нас на мирное состояние в душе. Я хотел бы также отметить тех людей, которые прибывают сюда с детьми. Обычно дети с матерями, бывает порядка 9 лет, они бывают вместе с родителями. Во время съезда нужно также заниматься, конечно, воспитанием детей, чтобы они максимально извлекали пользу из таких съездов, чтобы дети не играли на свободных площадках вокруг, совершенно не прислушиваясь к тому, о чем говорится на съезде. И они также должны слушать речи, прислушиваться, потому что каждое выступление очень полезно, и оно обязательно приносит какое-то полезное знание из Корана, из хадисов, из писаний Мессии обетованного, мир ему. Поэтому нужно, чтобы дети уже с раннего возраста, по крайней мере, уже с 7-летнего возраста они должны читать намаз, и примерно в таком же возрасте они должны уже стараться прислушиваться к выступлениям на съезде. Также надо их приучать к тому, чтобы они прислушивались к каждому выступлению, потому что каждое выступление несет в себе какую-то мудрость. Чтобы они не могли отговориться, что я уже слушал, это все, как говорится, в одном и том же направлении. То есть никаких не должно быть отговорок. А бывает еще так, что женщины за разговором детей, за развлечением детей также сами начинают общение между собой и не обращают внимания на выступления. Поэтому организаторы съезда в женских шатрах, работники служб съезда должны следить за тем, чтобы такие люди не мешали и другим, и также сами не теряли время впустую. Просьба к работникам съезда, чтобы вы исполняли каждый свои обязанности должным образом, не считали свою обязанность какой-то мелкой. И также просьба ко всем соблюдать правила безопасности, не считать ничто в этом плане мелочью, если вы что-то замечаете подозрительное. Поэтому в таких случаях, пожалуйста, обращайтесь к работникам службы безопасности, которые вокруг. И это нужно делать сразу. Также нужно следить за тем, чтобы не было пробок при входе и выходе из шатра. Нужно соблюдать терпение, так как меры безопасности обязательны при входе в городок, проведения съезда и так далее. Каждый должен соблюдать все правила посещения съезда. Это касается всех, и в том числе детей.
программа публикуется заранее, и в ней указаны все требования и правила, и также полезные инструкции. Поэтому, пожалуйста, изучайте их заранее. Бывают иногда жалобы. Пожалуйста, просьба ко всем. Значит, никому не передавайте свой бейджик. Это очень важное средство безопасности, чтобы никто не воспользовался вашим бейджиком. Поэтому я говорю это сразу об этом. Ни в коем случае не теряйте свои бейджики. И главное, молитесь, чтобы Бог благословил этот съезд, чтобы каждый извлек максимальное количество благословений из этого съезда, чтобы Бог благословил этот съезд во всех отношениях. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله